Первое изделие я сделал в августе 2020 года, а в декабре 2020 же года я уже открыл ИП и, можно сказать, открыл мастерскую. Снял помещение, которое было абсолютно пустым, все помаленьку, потихоньку. Но вот буквально несколько месяцев мне понадобилось, чтобы понять, что это прям мое. И в 22 году ты уже стал дипломантом конкурса, да, победителем Тюменской марки. Да, Тюменская марка 22 год, именно победитель Тюменской марки, а в 21-м, то есть мне еще не было даже года, я уже стал дипломантом. Лучшие товары и услуги Тюменской области.